минимальные сроки, это можно уложиться за день. Значит, первое, это как бы касание, это звонок нам, мы собираем информацию от вас, какие-то фото из различных источников, вы поясняете словами, что же вы хотите. Мы, исходя из того гигантского опыта, который у нас есть, мы можем сформировать предварительный расчет с вилкой по стоимости. Это второе касание. Если на этом этапе вы понимаете, что вас вилка стоимости, допустим, от и до устраивает, и что вы готовы потратить эти деньги на себя любимых, то мы тогда с вами договариваемся и делаем выезд для финишных окончательных размеров, для того, чтобы четко все вымерить, понять точно, какие комплектующие нам нужны. Но мы гарантируем, что ту цену, которую мы озвучиваем по этой вилке, мы не выйдем за пределы. Выехали для замера, померили, сделали финальный итоговый расчет и подписали с вами договор.